Слав Жилкин, черный тюльпан. 2011 року Ярослав Жилкін був обраний головою правління громадської організації Союз народна пам'ять, яка займається пошуком і похованням останків солдатів, які загинули в часи Першої та Другої світових воєн. Під час проведення бойових дій на сході України, 1 вересня 2014 року була заснована місія Чорний тюльпан, волонтери якої проводять пошуки та ексгумації тіл цивільних та бійців учасників конфлікту. З вересня 2014 року з окупованих територій організацією було вивезено понад 600. тела, а також фрагменты тил загиблих. Ну, наверное, с чего начать лучше? Это, наверное, пол... вспоминая. Май месяц 2014 -го года, когда мы с товарищами поехали э, в разведку в Закарпатье для того, чтобы подготовить. Близилась дата столетия Первой мировой войны, и мы хотели в канун этой даты организовать экспедицию. И приехали вот в гора Черемха, в Закарпатье, сидели, как раз следили за новостями, которые разворачивались на востоке. Вот, и найдена было так вот две гильзы характерные. Одна была, э, принадлежала как раз периоду Первой мировой войны, вторая – Второй мировой. То есть про себя подумали, вот пересеклось две войны. И вот так горько как-то пошутили, наверное, придется еще и этой заниматься. Ну, прошло какое-то время, и в сентябре месяце вот ко мне обратился мой товарищ, это Торнец Влад, это директор на Национального военно-исторического музея. А, сказал так и так, есть договоренность, и э, позволяют проникнуть, ну не проникнуть, а позв боевики позволяют собрать тела наших погибших для того, чтобы эвакуировать. И самое главное условие – это то, что люди, которые проводят эту операцию, должны быть гражданскими лицами. Мы, недолго думая, собрали первую команду, и вот с, тех, с того момента мы, скажем так, приняли это участие, и вот уже пол более полутора лет не прекращаем эту миссию. Ну, как уже сказано, было, вот, за, сформировали уже восемь команд, 8 э, групп поисковых, оборудовали базу э, при фронтовой зоне довольно-таки с нормальными человеческими условиями, а приобрели вот, с помощью опять-таки других и благотворительных организаций, вот там два холодильника и один микроавтобус-принтер, а, сделали материальный запас, создали сайт на ID.org, на который может человек любой обратиться и оставить информацию по розыску. Сделали, также создали тогда еще в сентябре телефон горячей линии, на который могли люди обращаться, и больше тысячи звонков за это время поступило. А также ведем все свои работы, то есть создаем электронную базу данных, там, где все работы, которые мы проводили, там мы документируем, а фотографии прилагаем. Вот, собственно, все наши достижения. То есть наша наш навык, наша профессия, наше увлечение, которое было тогда в мирное время применимо ко Второй мировой войне, Первой мировой, оказалось нужно здесь. За все это время, конечно, сталкивались с огромными трудностями, то есть особенно в сентябре и в октябре начали тратить те бюджеты, которые были определены на, тот период, на поисковые работы по Второй мировой. Естественно, они были переключены на эти потребы, а деньги очень быстро начали кончаться и, скажем так, начали искать источники финансирования. К сожалению, столкнулись с непониманием, то есть обращались, писали письма. Появилось в сентябре уже какое-то видение, как выходить из проблемы, что нужно делать. То есть первое, что на, на ум приходило, это надо темчасовая какая-то программа, именно которая могла бы решить все вопросы. То есть должна появиться строка в бюджете, то есть должен какой-то появиться орган, к которому можно будет обратиться со всеми проблемами, который будет этим заниматься. Почему? Потому что поиск – это только лишь часть работы по идентификации. У нас на сегодняшний день в стране еще неопознанными несколько сотен тупо, то есть ну, порядка 719 тел, которые до сих пор не идентифицированы. Это огромная страшная цифра, которая ну, непозволительна в наше время. В наш в 21 век это ну, ненормально. А все это вследствие того, что, собственно, до сих пор, в течение полутора лет, когда уже начали, начались больше двух лет уже, да, или вроде около двух лет длится эта война. И до сих пор не создан центральный орган, который бы за это все отвечал, за весь комплекс этих а, следственно-поисковых следственных идентификационных работ.